Вот Донбасс очень большой регион, да, он включает в себя несколько областей. Но, вот скажем, есть области, в которых с самого начала все хорошо и стабильно. Есть области, в которых с самого начала хаос, разруха и смерти. В любом случае, в, в, целом в Украине, да, и в каждой области мы знаем о том, что всегда есть люди, которые так или иначе связаны с регионом и являются людьми, уважаемыми в этом регионе, и с точки зрения там, заработков и капиталов, которые они там имеют, с точки зрения там, помощи какой-то, каких-то, может быть, таких социальных проектов, но и тем не менее... Вот, вот я же говорю, что так, есть регионы, там, например, брать Днепропетровскую область, Днепропетровскую, в которой ну, все хорошо, mm -hmm. люди довольны в целом. А вот, например, Донбасска, Луганская область нет. Вот вопрос, почему? Как по вашему? Ну, здесь вопрос в тотальной монополизации всего и вся, именно на территории Донецкой и Луганской области. То есть, когда монополизирована одной группой лиц, политика, бизнес, средства массовой информации, даже воздух монополизирован, да? вот. то здесь очень трудно в таком, в таком регионе Держать ситуацию под контролем. И то, что в Донецкой и Луганской области ситуация это очень быстро вышла из-под контроля, это явно тому подтверждение. Соответственно, есть регионы, где не было такой тотальной монополизации, где была друг, другая ситуация, где количество активных граждан было гораздо больше, они больше, ну, если хотите, мое личное мнение там было гораздо больше свободы. Вот а свобода и была двигателем того прогресса, который мы сегодня в этих регионах можем наблюдать. А когда нет свободы, когда есть тотальная монополизация, то есть закрытость общества, и еще прокачана через средства массовой информации какими-то односторонними мессенджерами, вот мы сегодня и видим эту ситуацию, которую мы видим в Донецкой и Луганской области. При этом, как вы высказались, богатые люди той же Донецкой и Луганской области обещали помогать всячески, но их помощь заключалась только в том, что они заявили о том, что они продолжают платить налоги. Хотя это еще большой вопрос, сколько сегодня Донецкая-Луганская область платит налогов. И когда нам заявляли о том, что это является нашими кормильцами, я всегда говорил о том, что нужны публичные балансы всех территорий. И тогда сразу все будет становиться на свои места. Миф о том, что Донецкая-Луганская область кормила всю Украину, это только миф.